Привет, с вами Кирилл, и мы будем сегодня играть в World of Warships. Я вам не показывал, как я играю в них, ну вот буду сейчас показывать, как я играю. Я пока приостановлю видео, для того, чтобы вы поставили лайк и чтобы вернусь, когда зайду в бой. Ну вот, я вернулся, и мы зашли в бой. Ну вот, мы зашли и начать бой. Начнется он через 30 секунд. Так, за это время я вас попрошу поставить лайки, подписаться на канал. Если выйдет, вы поставите 2 лайка, то я сразу выпускаю видео. Поэтому не просто так просматривайте мои видео и ставьте лайки, конечно же. Если хотите, подписывайтесь. Потому что я выпускаю видео неправильно, я по просмотрам. Вот я громкость прибавил и поплыли. А если меня хорошо слышат, поэтому я чуть убавлю. Ну ладно, поплыли. Но если нам повезет, как всегда. Вот. Если я что-то неправильно делала, конечно же, пишите в комментариях, я вам отвечу. Поэтому просто так не просматривайте видео. Пока никого не видим. Вот видите, как я развился. Ну, нормально, до 3-го корабля. Надеюсь, вам хорошо видно. Обнаружены силы противника. Это хорошо. Так. Откуда у него такая скорость? Откуда у него такая скорость? О! Разворот. Я веду с первого уровня игры, потому что я сильно им наношу. Ну ладно, никого не заметил. Сейчас ему конец будет. Молодец. Назад.
А звук вырубила, как всегда. В бою всегда вырубает звук. Мне кажется... Ах, у нас... Так мы всегда. Все. Я тут добавилась. Наклеил чуть. Так. Опять пожалуй. Торпеда прямо по курсу. Пожарная тревога. Торпеда за кормой. Вот так нужно играть. Извините, мне голос чуть съедает. Так. Вернуться в парк, конечно же. Так, я пока приостановлю. Когда зайду в бой, вернусь. Ну вот, я вернулся, и у нас бой. Начинается. Поворачиваем. Идем туда же. Так. Ого, как темно. У меня всего лишь 10 пушек. Это очень много. Так, пока мы никого не обнаружили. Но я чуть звук убавлю. Так, мы плот уже. Мы уже корабль обнаружили. Он близко очень. 6 километров до него. 600 метров, 500, 400. Приближаемся. Пойду их силы все сюда пойдут. Так и знал я в прошлом бою. О!
вперед. Торпеды слева по борту. Торпеды слева по борту. Торпеды по левому борту. Торпеды слева по борту. Все, мне конец. Торпеды слева по курсу. Наша команда получила преимущество. Торпеды прямо по курсу. Торпеды прямо по курсу. Торпеды прямо по курсу. Успел. Наша команда получила преимущество. Не успеем. А успеем.
Ах ты ж. Спасибо всем за просмотр, ставьте лайки. Всем